Хитерел, и сегодня я купила два вот таких вот слайма от Minty Slime. Вообще сегодня у меня не было целью купить эти слаймы, но мы выехали покупать мне гидрокостюм, поскольку я занимаюсь кайтингом, и гидрокостюм с прошлого года стал мне мало, мы поехали за ним, и тут в буквоеде на стенде я увидела вот такие вот ниндзя слаймы. Там было очень много, но мне больше всего понравился вот этот с ароматом колы и вот этот чарующий слайм. Поэтому я их решила купить. Цена за один такой слайм составляет 200 рублей. Также в комплект идет трубочка и вот такая вот необычная баночка. Мне уже не терпится распаковать сами слаймики. Давайте начнем с вот этого. Сначала я достану трубочку. Теперь открываем сам слаймик. Он, кстати, немножечко липнет, не так сильно. Достаточно плотной текстуры. Я думала, он прям будет как слизь, честно говоря, но нет, он в принципе хорошенький. Сейчас я его достану. У него, кстати, такая вот плотная баночка, так что, мне кажется, будет сложно выковыриваться, но сейчас это узнаем. Чарующий слайм, я его достала, посмотрите, какой он большой. Я думала, он будет маленький. Оказалось, что он большой. Это у нас 130 грамм. Он круто хрустит, достаточно большой. У него очень красивый такой немножечко перламутровый цвет. Он растягивается до прозрачной пленочки. Он очень прикольный. Круто хрустит. Но на упаковочке вот здесь вот, вы можете видеть, написано «Мни, тяни, дуй». Мни, то есть. Так вот мы уже помяли. Тяни. Да, правда, тянется. А надуть мы его еще с вами не попробовали, так что давайте это сделаем прямо сейчас. Слаймик, конечно, надувается, но, честно говоря, я ожидала большего результата. Я думаю, что он будет лучше надуваться. Давайте пробуем еще раз. Ну нет, в принципе, он круто надувается. Конечно, не прям бомба, но мне кажется, для такой цены, собственно, для такого слаймика это круто. Мне очень нравится то, что вот этот слаймик, он не липкий, но при этом он очень быстро течет, очень быстро растекается. То есть, этот слайм, честно говоря, мне очень понравился. Давайте его сейчас уберем в контейнер и будем переходить к следующему. Я просто надувала, у меня не очень хорошо получалось. А если делаешь просто тупо-напросто вот так вот, каждый второй и третий раз получается прям огромный пузырь. Вот, я просто тупо делала вот так вот. И у меня надулся такой пузырь. Он надулся среднего размера, он был немножко меньше. Потом я каким-то чудом туда всунула эту трубочку и додула его кока-колой. Я не смогла довести до дома. Как видите, тут есть немножечко пузырьков, поскольку я его в машине немножечко открыла, немножко пожмякала. Раньше он был прямо супер кристалл. Сейчас он тоже прямо очень прозрачный, но при этом в нем образовались мелкие пузырьки. И еще раз повторюсь, это обычный Clear слайм с запахом колы. Этот слаймик просто офигенно пахнет колой. Единственный момент, что он немножечко липнет к рукам. И вот этот вот запах колы, он прямо очень яркий, как настоящая кола, но через 5 минут игры с этим слаймом он прямо конкретно надоедает. Хотя бы не пахнет какой-то вонючкой, как вот этот вот слайм. Попробуем надуть этот слаймик пузыриком. Может быть, с прозрачным получится лучше. Хотя тот, в принципе, тоже был полупрозрачный. Нет, в принципе, надуваются такие же пузырики. А в целом слайм точно такой же. Точно так же круто тянется, мнется, хрустит, надувается. И очень вкусно пахнет, в отличие от этого слайма. Ребята, я уже сижу, играю с этим слаймом, наверное, еще минуток 5. Он достаточно сильно увеличился в объеме, в нем появилось намного больше пузырьков. То есть он ничем толком не изменился, только что в нем появились пузырьки. Он стал цвет прям такой, знаете, пенки, наверное, от кока-колы. И что он явно увеличился в объеме. Пузырьков в слайме конкретно увеличился. Он не хочет вылезать в баночку, но я его заставлю. В целом, эти два слаймика мне очень сильно понравились, но неизвестно, что с ними станет через неделю, а то и больше. Я надеюсь, что они останутся в таком же крутом состоянии, потому что мне
их будет очень сильно жаль, если они испортятся. Ну, а я, в свою очередь, надеюсь, что вам это видео понравилось. Вы поставите мне лайк. Также, кто еще не подписан на мой канал, обязательно подписывайтесь. Также нажимайте на колокольчик, чтобы вам приходили уведомления о моем каждом новом видео. Так как, скажу по секрету, сейчас я сижу, монтирую еще одно видео про распаковку слаймиков. Вот, кстати, компьютер. И скоро оно выйдет на моем канале. Оно, как по мне, очень крутое. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!